Скрип ржавых заклепок меня подвиг на написание этих строк. Валится в лес еще один миг. Устал металл, отработал срок. Вот так и мы, свой срок отмотав, когда-нибудь на исходе дня рухнем в лесу, смертельно устав, возле какого-нибудь пня. Мрак перспективы стынет в окне, лишь в небе куинджево светит луна. Я оптимист, пессимизм не по мне, хата с краю, и дело мое сторона. Захохочу, как телеэкран, пусть все пропадает. Живем лишь раз, и выпадает из контекста игра с нелепым названием «Здесь и сейчас».